морозе все. Пора жениться, baby. А я все учусь любить без чувств. Плюс пусть курю, степусь. Эти звоночки, типа люблю тебя, бус. А тебя ебет, что я с кем-то ебусь. Со мной две малыхи, в кровати на хатке. Я даже улыбаюсь после второй хапки. Наверное, хорошо, что ты меня бросила. Не было б такой зимы, если бы не осень-то. Хотя на самом деле я скучаю с кем-то, где-то, пропадая ночами. На фуфыренные фифры кидаю понтыном мимо. А я играю счастливую пантомиму с упалом. Но не найти такую, как ты, нигде явно нет любви под одеялом. Наверное, без любви я и сам не хотел. Секс — это всего лишь сплетение тел. Возьми тел, лайф — это общение. Хочу рассказать о новых ощущениях. Привет. Вот это мое невезучее место. Когда здесь 140 пролетаешь,
Возможно. Молчит экраны, я бы хотел вместе с ним просто забрать тебя себе и держать из секции. Но новый день, и я опять не выносим. И ты уходишь, будто бы я тебя попросил. И я вроде как счастлив, но явно к тебе привязан. На нашей улице сказки, фонари для нас не гаснут. Можешь продолжить нести чушь, легче не станет никому. Так что прыгай ко мне, пока я ловлю.